называется цель проспект? Кирова. Поля. Да, или Поля? По старому или по новому? Ну, зараз. Поля. Поля. А кто такой Александр Поль, вы знаете? Не понятно, Без понятия. Зовсем? Вот какая сфера хочешь Не, ну какой-то великий человек, потому что по-другому не назвали бы. Не помню, честно. Ну, вот приблизно, сфера яка? ну, мне кажется, кто-то из военных или же писатель. Це людина, яка винайшла, ну, розви завдяки якій тут розвинулася промисловість. Він, по-моєму, там від перший почав видобувати залізну руду. Олександр Поля? Да, а хто такий Поль, знаєте? Не, не знаю. Ну зовсім хоч якась сфера, хто це. Алла Васильовна, говори. — Дюшки. ми вийшли на обідний перерив. Каже, один із учених що ли, или істориків, що це Чесно кажучи, стыдно, але не поинтересовалася. А знаю, хто такий Кіров? Поль почетный гражданин города. Вам нужно кто такой Александр Поль, да? Вы можете Кирова рассказать. <звы> Сердце партии. Не помню, который чувак делал каналы для. Ну все. Каналы, для чего? каналы сейчас звук это называется. А, для воды сейчас. Как как это называется вообще все? Кондиционный, да, спасибо. Александр Полик, и... повязанный с историей, историком, мне Это <laughs> был такой мужчина, который наш город активно развивал в свое время, финансировал, ну, типа, <laughs> как инвестор. Проспект Кирова. А... Новое а... название не хочу даже. А Для меня он Кирова 30 лет. Вашу думку, чи має проспект носити це ім'я, чи як було? Мені все одно, якщо чесно. От максимально. Я б підпощав, щоб залишилися названня прежнє, щоб це було просто удобно людям. Ці всі переіменування, не очень штука. Ну, Звісно, позитивно. Воно ну, ж і має бути. Ну, Кіров, наприклад, мені ніякого відношення до цього міста не мав. А Поль це один із там, засновників, скажімо так. Всі родились в Києва а тут на тебе. Заново все. То есть как бы вот это, то есть отмывание денег лишнее. Вот и все. Раньше вообще это была улица полевая. Так, пусть она так и будет полевая. Ну, в конце концов, это поле это местный местный продвигатель, улучшатель и так далее. В 19 веке. Поэтому, в принципе, да, поле больше заслуживает быть здесь, чем Киров.